Шериф Скерки. Вероятно, Блейк Декстер посадил его на эту должность за верную службу. Декстер Индастрис, Ягуары, полиция. Хоуп полностью оккупирован. Постарайтесь не помять его, парни. Эй, тупица! Привет от шерифа Скерки! Эй, вы не можете! Вы не имеете права! Зато мы имеем лево! Олег, по-моему, он уже все понял. Я выполняю приказ. Ола, это не мои проблемы. Пожалуйста! Да, блин, стой! Ты достал кровью на мой грёбаный пол! Твою мать! Твою мать! Чокнутый. Этот парень в шапочке из фольги? Не знаю. Да, он нарушил закон, но некоторые его теории... Что-то в этом есть. Есть на свете и более странные вещи. Типа, что он управляет нами с помощью садовых гномов? Как тебе такой факт, что обычная материя составляет только 4% Вселенной? А приемные 73% составляет какая-то нулевая темная материя, про которую никто ни черта не знает. Это очень даже странно. Ну, когда об этом задумывался. Слушай, а это не ты разбил машину в прошлом году, потому что пытался спасать одну, а? Я сложный человек. Помнишь кассету? Здесь в точности то же самое. Просто считай диск кассеты. Вставляешь его и... Нет, надо нажать кнопку с надписью «Open». Хорошо. Диск вошел? А, отлично, отлично. Так, теперь «Play». Это большая кнопка с треугольником. Нет, это «Открыть». Ладно. Гибрид треугольника со стрелкой. Типа показывает направо, а? О! А, работает. Хорошо, отлично. Ага. Нет, мне надо бежать. Ага, увидимся позже. Окей, счастливо. Спасать одно, а? Я сложный человек. Какого черта? Ох ты ж, блин. Готов поклясться, что закрывал этот черт. Должно быть, я схожу с ума. Главное, чтоб Скерки не узнал. И какого черта я сам с собой разговариваю? Ну уже, бой в яме начнется через час. Может, денег заработаю? Помнишь кассетники? Здесь в точности то же самое. Просто считай. Продемонстрируй ему местное гостеприимство!
О, боже! Какой кошмар! Я никогда раньше не дрался! Выпусти! Эй! Не нарушай закон, если не можешь за себя постоять, городской пижон! Это будет его кличка! Городской пижон! Ну, если он выживет, конечно! Закон! Да я просто мимо проезжал! Уроки заканутые! Откуда я знал, что вам нельзя парковаться на главной улице? Господи, боже, выпустите меня отсюда! Этого парня белый изо рта идет! Боже, этого быть не может! Меньше разговоров, больше драки, голубой щенок! О, голубой щенок! Тоже хорошее прозвище! Как тебе голубой щенок, а? Помню, как я была в твоем возрасте. Господи, я не знаю. Ничего. О! О, да! Вот так-то! О-хо-хо! Это нокаут, как насчет добавки! Еще немного, из тебя получится отличная длина! Привет, Декстер! Никаких проблем! Какой ты лысый! Говорил же, я профессионал! На спит как младенец.